Привет, друзья! Сегодня в Германии и Европе начинаются события, которые снова возвращают внимание к истории с северными потоками. Из Италии в Германию готовят экстрадицию фигуранта, вокруг которого уже давно ходят серьезные вопросы. Решение принято высшим судом, и именно его приезд может дать новое направление расследованию. Но этим день не ограничивается. В Германии ждут выступления Олафа Шольца в парламентском комитете Мекленбург-Передней Померании. Там пытаются разобраться, как именно возникла спорная структура, связанная со строительством Северного потока-2, и какую роль играют федеральные политики. Интриги вокруг этого заседания сейчас больше, чем достаточно. Параллельно обсуждается одно из самых чувствительных решений последних месяцев – новая политика по выплатам для украинцев, которые приезжают в Германию после апреля 2025 года. В правительстве Фридриха Мерца уверяют, что это должно ускорить интеграцию, но реакция уже появляется самая разная. И это далеко не все. Внутри ХДС, ХСС обостряется конфликт вокруг пенсионной реформы. Молодые депутаты открыто критикуют позицию руководства, включая и канцлера Фридриха Мерца. А в Гамбурге продвигают изменения в климатическом законодательстве, которые могут стать важной частью будущей стратегии по выбросам. И еще юристы по миграции предупреждают, после серии отказов сирийским заявителям суды в Германии могут столкнуться с огромным наплывом дел. Про все эти новости последнего часа я коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, из Италии в Германию должна быть экстрадирована ключевая фигура, которую подозревают в организации повреждения газопроводов «Северный поток» в Балтийском море. По данным Высшего суда Италии, передача обвиняемого украинца Сергея К. запланирована на следующий четверг. После прибытия он должен быть доставлен в тюрьму в Гамбурге, а в пятницу представлен в суде Федерального Верховного суда в Карлсруэ. Это решение было одобрено итальянским высшим судом. Речь идет, напомню, о 49-летнем мужчине, гражданине Украины, которого обвиняют в координации инцидента в сентябре 2022 года. Прокуратура Германии обвиняет его в том, что он способствовал повреждениям с использованием технических средств и участвовал в противоправных действиях. Этот подозреваемый был арестован, напомню, еще летом во время отдыха на Адриатическом побережье на основании Европейского ордера на арест. Он продолжает отрицать свою вину. Также известно, что в тюремном заключении он и объявил голодовку, заявляя о плохих условиях содержания. Срок, до которого Италия может формально передать его Германии, истекает 30 ноября. Следующая новость одна из самых важных для Германии. Бывший канцлер Германии Олаф Шольц будет допрошен в парламентском следственном комитете Мекленбург-Передней Померании, который расследует обстоятельства строительства газопровода «Северный поток-2». Заседание назначено на пятницу утром. Комитет выясняет, как возникла специальная климатическая и экологическая фондовая организация, созданная в период активной работы над проектом, и какую роль эта структура сыграла в поддержке строительства газопровода. Напомню, Шольц в те годы занимал пост министра финансов и вице-канцлера, поэтому депутаты хотят установить, насколько федеральное правительство было вовлечено в решение вокруг фонда. Ранее в этом же комитете уже выступал экс-канцлер Герхард Шрёдер и бывший министр экономики Зигмар Габриэл. Шрёдер настаивал, что «Северный поток-2» был экономически важным проектом, а Габриэл признал, что недооценивал возможные риски. Ожидается, что показания Олафа Шольца станут одним из ключевых элементов этого расследования. Комитет планирует завершить свою работу до выборов в земельный парламент Мекленбург-Передней Померании. Следующая новость связана с обсуждением пособий в Германии и курса канцлера Фридриха Мерца. Министр труда Германии Бербель Бас объявила, что украинцы, которые после 1 апреля 2025 года прибыли в страну, больше не будут получать гражданское пособие Бюргергельд. Вместо этого они получат более низкие выплаты, как у тех, кто подает на убежище. Это может коснуться примерно 83 тысяч человек. Бас в письме к членам правительства Фридриха Мерца настаивает: новые украинцы должны как можно быстрее начать работать. Она пишет, что цель этого – быстрая и устойчивая интеграция в рынок труда и общество. Если из-за недостатка знания языка человек не может сразу найти работу, ему предложат обязательное участие в курсе для интеграции. Если люди не смогут активно участвовать в поиске работы, власти смогут направить их на трудовые мероприятия, то есть участие в программах общественных работ. При этом Бербель Бас гарантирует, что деньги, которые украинцы уже получают сейчас,
им не придется возвращать пособия, которые они получали до вступления закона в силу, будут выплачивать дальше и в переходной период. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Внутри партии Христианско-демократический союз ХДС-ХСС нарастает серьезный конфликт вокруг пенсионной реформы. Молодые депутаты из молодежной группы критикуют предложение пенсионного пакета, который поддерживает канцлер Фридрих Мерц. Они считают, что изменения приведут к огромным затратам и ударят по молодому поколению. При этом руководство фракции критикуют за то, что оно уделяет больше внимания позиции коалиционного партнера социал-демократической партии Германии, чем взглядам собственных молодых членов. СДПГ, в свою очередь, категорически отказывается менять уже согласованный пенсионный пакет. Представители социал-демократов заявляют, что дальнейших переговоров не будет. Критики из молодежи ХДС-ХСС требуют, чтобы Фридрих Мерц пересмотрел реформу и сократил затраты, иначе они готовы заблокировать закон в парламенте. Этот конфликт внутри правящей коалиции может серьезно осложнить принятие пенсионной реформы и поставить под вопрос стабильность команды Мерца. И это только начало. Гамбург планирует поддержать изменения в законе о хранении углекислого газа СО2. Новая поправка позволит безопасно сохранять углекислый газ под землей и на морском дне. Это часть программы по сокращению выбросов, которую правительство Германии во главе с канцлером Фридрихом Мерцем внедряет для борьбы с изменением климата. Власти города подчеркивают, что при хранении газа особое внимание будет уделяться защите людей и окружающей среды. Поправка предназначена для того, чтобы справиться с остаточными выбросами углекислого газа, которые нельзя полностью убрать другими способами. Однако, законопроект вызывает и споры. Критики выражают обеспокоенность возможными технологическими рисками и считают, что такие решения могут замедлить переход на возобновляемую энергию. Тем не менее, в Гамбурге считают, что хранение углекислого газа может достигнуть климатических целей и снизить общий объем выбросов там, где их трудно уменьшить другими методами. А дальше еще интереснее. В Германии Федеральное ведомство по миграции и беженцам снова рассматривает тысячи заявок на убежище от сирийцев, но почти все отказывают. Такое значительное количество отказов вызывает заметную обеспокоенность среди юристов по миграции. Они предупреждают, может начаться значительное увеличение количества судебных исков. Адвокат Майкл Бреннер, специализирующийся на миграционном праве, говорит, что за последние месяцы получил множество новых запросов от сирийцев, которые были сильно удивлены отказами, иногда без повторного слушания или дополнительной проверки их ситуации. Причина отказов, по словам властей, в том, что прежние основания для убежища, такие как риск давления со стороны государственных структур или возможный призыв в Сирии, теперь считаются менее актуальным. Тем не менее, многие случаи все еще сложны. Есть люди с серьезными заболеваниями или утраченным жильем, для них возвращение может быть небезопасным. Представители судов говорят, что уже сейчас чувствуют нагрузку и просят больше кадров и ресурсов, чтобы справиться с увеличивающимся количеством дел. Если же суды начнут отменять эти отказные решения, это может заметно замедлить процесс возвращения людей в страну происхождения, поскольку им придется ждать завершения судебных разбирательств. Многие мигранты уже готовятся к долгим процессам, и некоторые могут ожидать решения годами. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.